Демин Максим, 6 лет. Вера Доманенко, День Победы. К нам приближился праздник Победы. Самый важный в нашей стране. Не стареют душой наши деды, победившие в страшной войне. Пусть болят застарелые раны и все реже колесья ряды. Но на праздник пришли ветераны, славным подвигом деды города. На груди одинаки сияли, добротою светились глаза, павших в битве для друзей поминали, по щеке прибегала слеза. Рядом с дедами внуки крутились, но никак малышам не понять, только взоры у дедов светились, тут жена через слезы гонять.